Я рада вітати всех, кто в цей час разом с нами працює радиокомпания Степ. Складний економічний стан в країні, зокрема і в нашому місті, сприяє зросту злочинності. Тобто, цей фактор безпосередньо впливає на криміногенну ситуацію. Закон почали переступати, на жаль, і деякі добропорядні громадяни. Хоча, звісно, до скоєння злочинів частіше таки вдаються особи раніше засуджені. Що ж до видів злочинів, то зловмисники у пошуках легкого заробітку вишикують нові засоби наживи. тобто Про це більш детально дивіться вже за несколько секунд. Знакомясь каждое утро с оперативной обстановкой, вижу и анализирую, что у нас увеличилось карманных краж, которые на рынке происходят по воскресеньям. Вот. У нас реально каждые выходные 4-5 карманных краж. Вот. Очень обидно, конечно, когда потерпевшие, Последние выходные, это у нас было 30 числа. На рынок приехала женщина скупляться, двое детей в школу идут. Понимаете, совершили кражу, кошелька, все деньги ушли, не успела не скупиться, ничего неприятности. То есть это, конечно, большое горе. Вот, ну, э, хочу сказать, работаем. Работаем. В этом направлении эти кражи уже более месяца у нас на рынке вот. это относительно центрального или на это рынке, центральный, или центральный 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 по воскресенье mm -hmm. да мы я последние две недели мы своими там мероприятиями перекрывали этот рынок вот. не буду объяснять как но перекрывали у нас краж фактически не было последние две недели на эти выходные в связи с убийством, так как личный состав у меня был задействован на раскрытие этого убийства, вот, мы не смогли перекрыть. и У нас сразу четыре заявления, сразу четыре кражи. Вот. А сейчас нельзя сказать, то есть какой примерно возраст? Я могу сказать, что по нашей информации там работают вроде как цыгане, женский пол, женщины. Да, поэтому обращайте внимание, граждане, да, на женщин, которые трутся возле вас. Вот, э, как бы наша информация, что это женщины-цыгане. Но цыгане не явно выражены, вот, а как бы, обычная одежда, нет юбок, вот косынок на голове, а обычно одеты под граждан обычных, Ну это цыганской национальности женщины. Вот, поэтому, ну, в свою очередь будем работать, конечно, в этом направлении. Но хотелось бы просто предостеречь. Подрезают, э -э, вытаскивают, то есть это карманники, профессионалы. Значит, э -э, также как-то был спад этих преступлений, сейчас опять пошла регистрация у нас, хищение видеокамер. Это вот. на, магазинах? на магазинах, да, но если раньше было на магазинах, то сейчас на частных домах. Да. Поэтому, ну опять же, я говорю, патрульная служба не может перекрыть весь город с учетом того, что выезжает, там один экипаж, там, ну максимум два бывает, выпускаю. Вот. А хотел обратиться к гражданам, вот, у которых совершены там, или там была попытка хищения. Может есть запись какая-то, где видно лицо наших преступников. Передайте нам, передайте. Ну а как вы считаете, с какой целью? То есть эти камеры потом продаются? Я считаю, что они где-то продаются. Я думаю, они где-то продаются. С целью, знаете, как ну, изначально, да, изначально я думал, действительно, особенно, когда это на магазинах камеры вот эти уходили, вот, ну, сейчас, как показывает уже время, То есть, не было. Да. Не было ни ограбления, ни Да, просто идет хищение камер, я считаю, что это их потом где-то перепродают. Вот. У нас в городе их не перепродают, это точно, мы проверяли. Да. Вот. Ну, а что тут брать, Он в Криво Рог рядом. Пожалуйста, выйти там в здоровенный рынок радиотехники. Да, поэтому. Вот. Ну, все равно работаем в этом направлении, в том числе. Хотелось бы, конечно, побыстрее. Вот не все получается как, бы, как хочешь вот. и э, тоже хотел обратиться к гражданам в последнее время участились у нас э, хищение, разокомплектации автомобилей которые оставляются во дворе на ночь да. в основном опять же из машин похищаются аккумуляторы при этом же э, угоняются автомобили потом их находим опять же, сняты аккумуляторы и тому подобное. Поэтому, То есть, да, даже не сам автомобиль, а просто, да, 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 Ну, или в машине, если есть там хорошие колонки, там, магнитофон, то снимается магнитофон, колонки, да. Вот, то есть, такой у нас вид преступления сейчас как бы много, ну, пошло регистрация, не то, что много, но ну, если раньше там раз в месяц, то сейчас там 3-4 раза в месяц такие преступления совершаются. Вот, поэтому тоже хотелось обратиться к гражданам все-таки, позаботиться о своих машинах. Не оставляйте, не оставляйте во дворе, без охраны, без присмотра. Вот, никто не застрахован. Даже в цивилизованных странах угоняются машины, вот, э, похищаются там и колеса, все. А в нашей ну, так получается, что сейчас тем более совершается. Вот. Есть стоянки, я хочу сказать, что они... По сравнению с городом Днепропетровска, три раза дешевле. Я То есть можно оставлять там машины. Вот. По крайней мере, это будет под охраной, под присмотром. Ну, конечно, ну это же... Это, да, это, на, это имущество ваше. Как его на улице бросать? Ну, страшно.